И снова здравствуйте. Вчера хвастался вот этим ножиком. Вот. Соответственно, огнивом, которое к нему прилагается. Вот. И тут же мне было указано, что нефиг просто искры бросать, а давай попробуй разожги огонь. Никогда в жизни этого не делал. Ну, с такой помощью, естественно. Но, скажем так, будем надеяться, что это не очень хитрая процедура. То есть, что я вот срезал кусочек сухой бересты. На ней попробуем и развести это все. А для этого, поскольку трута у меня нет, начухаю я с этой бересты такого себе пуха на скребу. Ничего более легковоспламенимого я здесь не найду, потому что вчера капитальненько так дождь шел, и все довольно сырое. Так, что мне нужно еще? Мне нужно из сухой деревяшки какие-нибудь настрогать тоненькие щепочки, не щепочки, стружечки. Чем тоньше, тем, соответственно, лучше. Ну, в идеальном случае надо было красивое огненное перо нарезать. Но я не бушкрафтер. Это уже вроде понятно. Обычный городской пижон. Что? Ладно. Попробуем. Ну, собственно, из этого можно уже что-нибудь разжечь. Если постараться. Мне стараться особого смысла нет.
То есть можно считать, что зачет. Привет. Так что вполне себе способ работает. Ничего хитрого тут нет. Честное слово, первый раз в жизни это сделал. Собственно, и все. Счастливо.